Увага! У програмі показано роботу реальних поліцейських. Ніхто з підозрюваних не винен, доки їх провину не доведено в суді.

и мы вам рады. Пришел вызов около двух часов ночи, 17 числа, массовая бийка. Наш экипаж приехал туда в помощь, но так как гадкий койот это такое заведение, где все в алкогольном опьянении находятся, завязалась драка. Эти остатки. Когда вы приезжаете на драку, там очень много людей, главное попытаться отвести всех в стороны и попытаться их успокоить. Потому что кто зачинщик и кто уже там ну, не будет известно. Только если сняты конкретно камера, где можно было увидеть. Стой, стой, стой! стой, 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 стой. Я не трогал никого. Тихо. Я не трогал никого. Я там, не трогал, может, руки убери, ты ты, что Я раз, вообще стоял так. Да. Вот, да. На... Что не такое? Не выражайся. Ты видел что-то? Видел я. Я руки все Руки, посмотри, не Потом на наших же глазах напад на полицейского, подсечка в ноги. Прямой удар был с ноги. Вот этот, вот этот.

доставили в рай отдел. Ну вот тут просто человеческий. Я не знаю, по человечески. Ну вот зачем надо было бить по — Если я бил, я бил. Ну, у тебя не получилось. А что, да. что, -что, -что, что там сделал я? По ногам, мои ноги, ноги. Mm -hmm. Я там на лапку Да. <говорить> То считаешь, ты считаешь, <говорить> если бы ты бил, ты бил, бы бил, ты бил, ты <говорить> А вы не сомневаетесь, Да, <говорить> я Да, я да. бил, ну, не бил, <говорить> <говорить> То есть ты не ты что ты не ты бил, ты ты бил, ты <связь> <связь> Завели дело по 345 части Криминального кодекса Украины. Напад на полицейского. Плюс писал патрульные заявления, на которого нападали. Выбиралось пояснение, отбиралось пояснение у нас. И также, также это дело все, я так понимаю, что будет заниматься Генеральная прокуратура Украины. Час нічного чергування особлива увага оприділяється автотранспорту та водіям, якими ними керують, і, відповідно їхньому стану, в якому вони знаходяться за кермом. Біля одних із е, метро Святошинського району, був виявлений автомобіль, який е, здійснив зупинку з порушенням правил дорожнього руху. Інспектори відповідно відреагували на правопорушення водія під час спілкування були виявлені ознаки алкогольного сп'яніння у водія. Ви за кермом знаходились? Коли ви підійшли, я сидів у машині грівся. За кермом автомобіля? Ні, за кермом. Я тут сидів на водійському седлі, ну тому що я грівся. Це водій за кермом автомобілю. Він сидів заведені в машині, забирав пасажирів. Я сидів, грівся на сидінні. Я сьогодні випив. За кермом був мій друг. А коли я вас запитав звімкної відеокамери, ви мені сказали, що ви сьогодні нічого не вживали. Ну це я просто і коли ви мені надали свої права для складення а, а Можна мені? Добре. Я трошки на адеквату, тому що yeah. Ну, а хто мене буде складати. Під час підходу до автомобіля, відповідно, громадянин, якого е проводився тест і складався один матеріал, він був зафіксований за кермом, з вимкненим двигуном, з пасажирами в салоні. Ну, Багато підстав було для того, щоб зробити такі висновки, що дійсно це водій, а не хтось інший. Ще раз, одну хвилинку. за кермом. ви говорите, що ви на даний момент, коли до мене підійшов цей інспектор, був я. Ту, я. Ту, що я в заведеній оце, машині оце заведені посадку пасажирів. Ми сідали у машині. І я грівся в цей момент. Тому що я вийшов зі друзів, ми тут стояли. Але... Я сів погрітися. Ви... І б не підставляти друга, я не дав надав свої права. Ви... Котрий був за кермом. Повірте. Ви не перші, хто це говорить. Коли я до вас звернувся, ви мені звернув сказали, що ви не вживали алкогольні напої. Я Ви були за кермом, про складені в... матеріалів, ви не дали свої документи. в якому ви були стані аферка. Ми зараз під спетичним таку останні ефекти. в якому ви були останні ефекти? Останні ефекти, тому що стресова ситуація це по-перше, а по-друге, те, що я трошки Все. — відповідно йому було запропоновано пройти тест на місце алкоголю в організмі. Дуйте, будь ласка, до моєї команди. Дуйте, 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 дуйте. Все, хватить. Ждемо результат. Допустимо норма 0,20. Про... Проміле 0-20 проміле. Два перевищення на 25. Отож. Водій власник автомобіля був відсторонений від керування. Вилучені права. Складен весь необхідний матеріал відповідного чинного законодавства. Получили задання ж драка. Приехали в центр, в, в баре происходила драка. Ну, естественно, пока мы доехали до туда, драка закончилась. Мы старые друзья, и у нас там были не гораздо в свое время, понимаете? Угу. И не общались мы там пару лет. Ну, пару да, лет не общались, поняли? Да-да. Да. И вот это был просто все, как, своего рода праздник. Ну, мы не против оплатить убытки. Там. Без проблем. Это все ерунда, собачья. Все, мы не сопротивляемся, все. не отстреливаемся от вас, дела. Вот, вы к нам приехали, мы вам рады. И мы вам рады. Все, нищат. вот. Все. сейчас бармен посчитает. Хватит. Мы подождем. Но я не буду подписывать. Никто и я, я не буду. Не, самое главное, чтобы они составили протокол. Никто не будет за это платить. Когда мы приехали, возле бара стояли молодые люди в нетрезвом состоянии. Вышел бармен, указал на них, что якобы они дрались. И, естественно, немножко во время дебоширства разбили посуду и материальный ущерб нанесли данному заведению. Здравствуйте. Это потерпевшая сторона, я понимаю. Да, правильно? да, да. Мы знаем. Я, типа, сторона, которая... Давайте послушаем. Ущерб, Давайте она... послушаем теперь бармена. Начали драться между собой. Суть посуду прикала шматила и как Стаканы, рафины, тарелки. сколько было, было, было цей 500. Гривень 500. Пытались с ними поговорить, пытались им объяснить, что это неправильно, что вы как бы отдыхали, да, Наподиба ширили, будьте добры, расплатитесь барменом за нанесенный ущерб материальный. Я считаю, что бой посуды должен считаю, входить в цену, да. ну, в цену ну, бара. Знаете почему? Потому что у них цены настолько увеличены, что, ну то есть мы там разбили чашку да какую-то вонючую. Ну что на самом деле? Мы должны за нее заплатить? Вы знаете, 500 гривен это некая космическая Она сумма. Она не стоит 500 гривен, хотите оценить? Я не оценщик. И мит, ничего не мит, будет, Дмитрий, а на что да. То есть человек считает, что если он э, набил посуды в баре, то это он клюзив, и за нее не надо платить. И главное, находимся там и в Украине, мы не в Турции, чтобы можно делать все, что хочешь, и все включено в стоимость. Пытаемся объяснить, что лучше оплатить сейчас, чем нажить себе какие-то неприятности. У них э, получается такая фигня. Они когда считают, понял? Э, свои там подсчеты. Они туда амортизацию вносят, понял? Но. И эта посуда, которая разбитая, короче, она уже оплачена 10 раз. Это амортизация. А они за это списание налогов уже сделали, короче, прямые расходы предприятия не облагаются налогом, понял? Они это сделали уже 10 раз. С какого х... Ну, из-за чего я должен ну, оплачивать то, что оплачено мной, из моих налогов доходных. Ну, понятно. из ну, за чего я должен это делать? То есть это я уже сделал. Пока мы выясняли вообще обстоятельства, что происходило, эти два парня успели и при нас немножко повздорить, там, подебоширить. А не надо никому ничего платить, ваше, не ваше, вы не фестальная служба. Вам не надо... Взял в Не а, надо ничего. Понял. Все-таки, походу, мы их забирать будем. Мы взяли заявление от бармена, он описал, описал ситуацию, как все происходило. И мы забрали нарушителя в райодел для дальших разбирательств. Пожалуйста. Давай, давай, забирай, забирай меня. Просто. А что мне сделать? Говорит, ну, я он... тебя в... у, у... у... наручника буду забрать. 151, 150, нужна помощь. Стой, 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 стой. Короче, конфликт обострил. Ну что такое? Люди, ну я вот понимаю, да, вот вы любите отдыхать, можете выпивать, как бы без проблем, да, ну бывает такое, что можете где-то подебоширить, подраться, испортить чужое имущество, все-таки та же посуда, это имущество, которое принадлежит кому-то, вы это испортили. Будьте добры тогда, расплатите за него, возместите ущерб. Потому что, как бы вы там ни думали, там, можно не платить или платить, то есть все равно эта ответственность лежит на вас, и как ни крути, все равно придется платить. Далее у патрулей. При патрулировании был э, получен вызов по 102, касающийся автомобиля, который был припаркован э, на пешеходном переходе. Сопутствующие погодные условия ну, как бы не давали прохожим э, абсолютно никакой возможности нормально перейти. Был лед, люди падали из этого автомобиля. Ну, то есть не могли нормально перейти. Один из пешеходов обратился к нам. Приходьте дорогу. Дуже вам дякую. Доброго дня, патрульная служба, Денис Петянов. Там осталось, выехал на середину дороги, но мы тут успели остановиться? Мы сейчас очень пишемо пояснення. пояснение. Угу. Там буквально... Там... Ба бабушка не захотела, а вас сказала. Я зрозуміла. Викликаємо эвакуатор. А я не знаю, это не моя машина. Выкликаем, да. Это все на самом деле. Я, я, я вижу, что все вот так обходят. Вы немножко растоптали. Когда я вчера, где-то в пол первого, наверное, шла. еще гробы были больше, снега кто было Кто-то целый машину без <клес> Да. Ну, по крайней мере, пол ну, второго сейчас точно. Был вызван эвакуатор. Э, Отобраны объяснительные у женщины и у других свидетелей под данного автомобиля. По пути, когда эвакуатор ехал, э, обнаружился хозяин автомобиля, женщина, которая присела в данный автомобиль, завела его. Да. Припарковали. Не... Положному місці і перешкода для тишеходів. І ми вже визволи вам евакуатора. Передивіть, будь ласка, документи для перевірки. Вона закрилася в автомобілі, потрапляла незазорну лексику в нашу сторону. Була викликана підмога, в частності командир нашої роти. відкрила? — Ой, це машина від кожен день. Щодня стоїть. Тобто оця біла, оцей ренджер. Шановна, ви розумієте, що зараз ви, якщо ви власник автомобіля, ви знаходитесь за кермом даного транспортного засобу. Ви маєте пред'явити на законну вимогу представника поліції, пред'явити документи. Якщо у вас немає цих документів, значить ви не власник даного транспортного засобу. І ваша перебування за кермом виникає під дозвіл. у нас? если вы сейчас не собственник, мы сейчас увезем машину. Вы, вы, вы будете доставлены в рай дел полиции, вы понимаете? Нет? После попыток установить контакт, которые не принесли никакого результата, вышел также знакомый этой женщины, который с ней попытался вести диалог. Здравствуйте. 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 Что Выходи. Я ты а знаете, что? Да знаю, выходите. Вот давай машину выходите. Держался. Открывай двери. А кто вы будет? А? а кто вы будете и кто она вы кажется. А – Кто не бачите? Выходи давай. Света! Тут просто вопрос, что человек штраф оплатит и все, постанову выпишут на нарушение правил парковки и все. Давай я за него распишусь. Давай штраф мне выпиши. Скажите, вы употребляли сегодня алкоголь? Да, конечно, что ли. Она употребляла алкоголь? Она мне. выходи давай. Давай выходи из машины. Мне просто на ровном месте создается какая-то проблема. Что вообще в собаку? Все можно. Сейчас я раз так езжу, вы не из дома ехали. Выходи давай, так вы говорите, она не выпивала, а вы говорите, сейчас она выпила. Или что как? она видно. выпила. Она... Что видно. она пьяная сейчас? Такая пьяная. Ну, она пила, употребляла алкоголь. Чтобы что не видно. Ну, она самовольно покинула автомобиль и на требование сотрудника полиции предъявить документы она отказала полностью. Выяснилось, что документов у нее при себе вообще никаких нет, в том числе водительского удостоверения. Да. У вас есть при себе документы, удостоверяющие личность? А что ты вот это пришел? давай, не, не Нету. Нет, ничего у меня да. нет. Мы поедем заедем управление для выяснения вашего. Да. Кто-нибудь может доставить ее документы? В данный момент. Нету, нету никаких дэп, документов. Дэп, дэп, дэп. нету. И так, паспорт. паспорт. Что вы приехали? все, все, не, не надо исчезать. Пойдемте. Пойдем, подождите. Что? Подождите. Что такое? Светлана. Светлана, что ведите такое? себя нормально. Вы же взрослый человек. Чего вы себя так ведете? Пошел. И ты, и а они все. Вы сейчас просто-напросто окажетесь придумали? в райотделе за мелкое хлебание. Конечно. Я, я и согласна. И вы не согласны? Я согласна. Светлана, в данный момент ведет грустно. на, на... видеосъемку. Все. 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 Да. В наручники. Но... Наручники Но... давайте наручники едем в райотдел давай, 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 наручники. Давай наручники. Давай быстрее. Давай. Быстрее давай. Будете оскорблять сотрудников полиции где-то в другом месте. Да. Да. Она была доставлена в райотдел с использованием спецсредств. Это в частности наручников. Пройдите, тут холодно. Подожди, я куда Пожалуйста, я настоятельно. Пришла. Да, сюда сюда... А, это падла куда ушло. Нет, подожди, а тут, куда ушло? Он вам нужен? Конечно. No. Он сейчас подойдет. Так и два, и ты тут, и он будет здесь. А как ты хотела? А тут ты там записала два такая. А сейчас что ты будешь записывать? Где, где эта А куда он ушел? Присядьте, пожалуйста. Подожди. Ты выполнил свой Он сейчас придет. Так, подожди. Присядьте, пожалуйста. Подожди. А Присядьте пожалуйста. Где... Присядьте, пожалуйста. Подожди. А где он? Вы слышите или нет? А где он? Успокойтесь, присядьте. Подожди. Присядьте, пожалуйста. Присядьте. Присядьте. Что это за... непонятно? Я попросила вас Снимала на камеру. Что присядьте. Ты сейчас присядьте. Сейчас ты снимает снимаешь. камера. Сейчас камера снимает. И вот еще снимает Хорошо. камера. И хорошо, что я снимаю. Вы еще хотите, чтобы я с вас наручники сделала? Как вы себя ведете? Не да, чтобы ты с меня с наручники. Держите расстояние, пожалуйста, не подходите ко мне. Не подходите. Я еще... Пожалуйста, я вас прошу, пожалуйста. Что непонятно? Что непонятно? Я не буду Вы себя травмируете, не надо. Ничего. ничего, да, чего? Потому да, не, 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 не надо, не надо. вы, вы надо, надо, делать. Надо делать. Вы думаете, вы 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 ты снимаешь? Ну, конечно, снимаю, но ну, честное сядь. слово, но это уже честно, парадокс. Просто переходит Аж такие грани. Присядь, я вас попросила. Не буду, держите дистанцию от меня. Не, не Держите присядь. дистанцию, я вас попросила. И не подходите ко мне. Я не я буду присядь. Буду. На, вы, на, на вам на, скорую помощь надо? Да. Медицинскую? Да. да. Какую здесь женщина? Да. Может, психологическую? Да. Подскажите, да. мы да. вам поможем. Да. И, нет, или, нет, или, нет, или, вы не понимаете, да, когда к вам нормально нет. обращаются? За что? За что? За что? И вонючие. За что вы меня туда привезли? За что? За что? За что? За что? Ты что, прикалываешься? С кого снимать наручники? посмотри, что она творит. Тихо, тихо, тихо. Снимать. снимать наручники да, но достигну, не, не наручники, не снижут. Вы нарушали правила дорожного и движения. И буду нарушать. Буду нарушать свой автомобиль и буду на нарушать пешеходном всегда. Переходе. И буду нарушать всегда. На пешеходном переходе. Да. Сейчас ведется да. видеосъемка. И хорошо. И с самого и начала молодцы. Она И молодцы. Давайте видим. Это ваше великое дело. дело. Просто смотрите, что вы тут устроили. Вы сломали стол. Слушайте, моя сумка стоит больше чем ваше все отделение. Быстро ее поднимите. Я поднимаю без вопросов, конечно Пожалуйста. На нее была вставлена постанова за нарушение правил парковки, протокол по 130 статье управления за рулем в пьяном виде. А также следователь уже Печерского райотдела вставлял на нее, насколько мне известно, материалы по нападению на сотрудника полиции. Как ну, это надо что, на эвакуаторе то, например, Ну, там дело. же были изменения в кодексе. Ну, соответственно, этих изменений... Слушайте, чтобы... великое дело в нашей стране. Ну, хорошо, даже напишут, что стоял. Великий вопрос в Украине сейчас это делать или что? Ну, не знаю, вопрос не вопрос, но если отталкиваться от нашего законодательства, то... Слушайте, ну, отталкивайтесь. Ну, да. Отталкивайтесь от законодательства. Великий вопрос совершила полиция. Это же великое дело, но В Возле администрации президента. Вузе администрации президента. За 10 минут от этого арестовали машину. Ну какое великое дело с проделали. еще. Идиоты. Я могу вам сразу это сказать на камеру. Это же великая вопрос. Вы Администрация Ехал. президента, приемная, моя машина стоит там я всегда, каждый день. Да, там мой офис. У мне, я ее ставлю уже 10 а лет. Вы нам, да. а вы, я прошу прощения. Я считаю, что у людей еще э, не сформировалось что-то внутри самого человека, которое позволяло бы адекватно отвечать за свои поступки. Велиция по наступному патрули. Молодців, вот, да, не соля не вірю, що моє тупо слово подивити. Людина знаходиться не притомному стані, можливо, вмерла. Капішенчики сімейком, давай, стіночки, руки назад. Я кричала, Юля, не пусти мене, не, не говори, я тобі дам. Я тобі дам хоч бісі на конфесі, ні спаче руху.